Хочу пригласить к микрофону Зулу Ирбагиеву. Это наш координатор из города Грозный. Всем добрый вечер. Давайте-ка я быстро скажу о своих результатах. Мои результаты пошли практически сразу. Значит, я начала принимать вот первую нашу базовую четверку, и на этой четверке мои достижения, они колоссальные для меня, потому как я давно занимаюсь, уже 17-й год занимаюсь сетевым бизнесом, и у меня было несколько компаний, я постоянно поддерживаю свое здоровье, различной продукцией оздоровительной, но даже на этом фоне у меня появились проблемы. И вот эти проблемы как раз говорили о том, что что-то не так в организме. И вот когда появились вот первые базовые продукты компании, я начала их пить, и у меня практически сразу же пошли результаты. Значит, первый результат был тот, что я практически на второй-третий день я стала засыпать. У меня после ковида побочным эффектом была жесткая бессонница. Просто жесткая. До 5-6 утра, и это продолжалось уже на протяжении почти 2 лет. Это очень меня беспокоило, портило мне жизнь, так сказать, и так далее. Вот на этих 4 продуктах я получила первый этот результат. Потом, когда появилась у нас Анавита, я уже к этому времени довольно-таки сильно страдала тем, что у меня была шпора, и это приносило мне довольно-таки большие проблемы. И я даже ездила в соседний Нальчик для того, чтобы консультироваться с врачами, делала там рентген и так далее. И в этом случае, значит, приходит вот эта наша Анавита, и получается так, что я практически выпила вечером Анавиту, или она утром стала без этой боли. Еще день-два, и я уже практически год с лишним, меньше года, пока есть Анавита, не испытываю болей, проблем со шпорой. То есть я хожу спокойно, нормально, чудесно. Вот, у меня была большая проблема с коленным суставом, был низ растянут и так далее. Вот с этим мне Анавита тоже очень помогла. Только месяц назад я ее остановила, потому что просто нет больше надобности. Я хожу без нее, не пью, и мне хорошо, меня не болит мой сустав, не беспокоит, нормальные здоровые ноги. Вот таким образом. Есть еще давайте напомним нашим партнерам, нашим слушателям, что такое базовая четверка, потому что у нас, возможно, есть новички. Угу. Да, это наш супрессен, фагавит, ментрум и оптимист. Угу. Да, как долго вы пили? Я и сейчас их пью. Я и сейчас их с удовольствием пью. Вообще базовая четверка – это исключительное что-то. По мере поступления новых продуктов, их же много нельзя вместе употреблять, я что-то стала удалять, прибавлять и так далее. Значит, получилось так, что у меня на ногте левой руки образовалась продольная, вертикальная, как это называется, трещина, которая цеплялась за волосы, за одежду и все прочее. Но я убирала, когда супрессен, я заметила, что это дело у меня обостряется. Супрессен с фагавитом. Но я стала в последнее время уже плотно сижу на супрессене и фагавите, и эта штука заросла. То есть это работает, это реально работает, это на глазах видно. Употребляйте, люди, пейте. Четверку, я никак не могу от этой четверки отойти. Хотя у нас уже, как вы говорите, 48 продуктов. Они все у меня стоят здесь, сзади меня, в моем складе, на моем складе. Но четверка – это что-то необыкновенное. Начните с нее, и вы получите большинство своих результатов. Это правда. Вот таким образом. Зула, а скажите, Анавиту через сколько вы начали принимать? Или давайте так, супрессен, фагавит, эта четверка, через какое время вы почувствовали какие-то первые сдвиги? Например, вы начали спать. Как долго это период? Это было через буквально 2-3 дня я поняла, что я ночью засыпаю. Угу. Друзья, как раз отсылочка к характеристике нашей компании, что она быстро срабатывает. То есть это достаточно отличается. Я не говорю, что на 100% партнеров, по разным причинам, в силу разной, так сказать, запущенности ситуации. Но представьте, человек сколько лет, был в теме БАДов. Зула, вы с 90 какого-то, по-моему, 2007. Да, Зула занимается своим здоровьем. И тем не менее, конечно, друзья, мы с вами взрослеем, какие-то процессы у нас замедляются, и какие процессы замедляются, мы об этом говорим обычно на презентациях продукции. Зула, спасибо вам огромное, а вы еще мне рассказывали о вашем впечатлении от нового продукта, который называется Аэроион. Да, это здорово. Это вообще необычная вещь. Да, я это унесла домой. И у меня в это время сын очень кашлял. У него трахеит, и у него очередное обострение. Мы, конечно же, супрессен, фагавит и ацилис богомольца делает чудеса в этом деле. Имейте тоже все в виду. Я начала ему это все дело давать.
И он, это, ну, молодой же, они же, как мы, постоянно не пьют, вот есть проблемы, тогда приходится вот таким образом давать. И наш кашель стал стихать, но это самое, ночами тоже вот, да. Я взяла нейтральный как раз аэроион и распыляю, вот ложимся спать, буквально у нас это самое, ну, спальня его, и распыляю у себя, и получается это самое. И я в тот вечер вот просто вот до подушки и вырубилась, уснула, так сказать. И я понимаю, что он не кашляет. Ночами, то есть мы уже после аэроиона ночами спим, он не кашляет. Понимаете как? Просто это действует просто, ну, тоже вот как-то быстро это все происходит. Я не знаю, как это все объясняется. Какие-то чудеса, честное слово. Мы тут как раз провести встречу по вот этому продукту и по аллербелу, потому что, конечно, это очень большая удача, что у нас в компании появились отрицательные ионы, пол-литра флакон и буквально 5 распылений на комнату в 20 квадратных метров. И вот в течение 20 минут комната абсолютно вот обеспечена ионами отрицательно заряженные, которые помогают реабилитироваться после всяких травм, после каких-то полостных операций. И Елена Анатольевна нам тоже об этом расскажет интересные факты. Но вот я в поддержку Зулы хочу тоже вот по поводу аэроионов вспомнить. Вчера я пришла домой с этим флаконом. Муж сказал, что у него целый день как-то болела голова, хотя он не склонен к головным болям. И говорит, я даже выпил аспирин. Я говорю, как ты себя чувствуешь? Он говорит, ну, боль прошла, а вот тяжесть и какая-то вот ощущение, ну, действительно, чугунности такой на плечах, она осталась. Я говорю, слушай, а давай поэкспериментируем. У нас вот партнеры, кто начал пользоваться, говорят, что этот спрей вот замечательно срабатывает. И давай поэкспериментируем. Друзья, вы знаете, мы сделали действительно 5 этих нажатий. Это мелкодисперсный спрей. И, в общем-то, в комнате появляется приятный такой легкий аромат, хотя есть спрей совершенно без аромата, кто вот не может переносить в силу своих аллергических каких-то проявлений. И пока я там отвлеклась на 20-30 минут, потом захожу в комнату, говорю, как ты себя чувствуешь? Он говорит, это удивительно, говорит, у меня все прошло. То есть, говорит, мне действительно стало легче. И, ну, мой муж не склонен к такому, к самоубеждению там, да, или к придумыванию. Поэтому, ну, здорово, у нас появился еще один такой вот объект скорой помощи фактически. Зула, спасибо большое. Может быть, еще какие-то вот у ваших партнеров есть такие, ну, на ваш взгляд, интересные результаты, которые, может быть, друзья, вы знаете, у нас бывает такая ситуация, когда человек там пьет там 3-4 месяца, например, продукцию и говорит, ну, я как-то особых не чувствую сдвигов. А потом, задавая определенные вопросы, я уже неоднократно их повторяла, да, как вы засыпаете, как вы просыпаетесь, в каком настроении вы просыпаетесь, как относитесь к ситуациям, которые жизнь вам подбрасывает ежедневно. И вот тут, например, вот благодаря такому вопроснику начинают люди вспоминать, что действительно стали меньше вставать по ночам. Если встали ночью, то потом, говорит, к подушке прикоснулся и тут же проваливаешься. То есть ты можешь уже там регулировать, ну, даже не ты регулируешь, организм регулирует, твоя нервная система регулирует. Вот этот сон глубокий, качественный, а это значит, идет хорошее, правильное восстановление всей нашей физиологии, потому что сон, как мы говорим, да, это естественный метод восстановления нервной системы, физиологичный и очень-очень ценный. Зула, может, у вас вот есть какие-то такие длительные наблюдения за вашими партнерами и есть о чем поговорить? Поделиться? Ну вот из последних, давайте я быстренько скажу, буквально вот несколько последних отзывов. Женщина покупает у нас регулярно DNR, стала покупать уже 2-й, 3-й DNR, и она прям говорит, что это самое, она теряет объемы. Все замечают, что она потеряла объемы, вот, и она с удовольствием еще просит этот DNR и пользуется им. Потом туберкулезная больная у нас в ремиссии, правда, мы ей дали кое-что давали из нашей продукции, наш доктор назначал ей, и вот я буквально с ней вчера связывалась, она говорит, она значительно лучше себя чувствует, прям, говорит, аппетит появился, она жила, прям энергия у нее и все прочее. Потом туберкулезная больная, вы сказали, да? Туберкулезная больная? Да, туберкулезная больная. А вы можете вспомнить, какой набор продукции вы ей рекомендовали? Это тоже будет нашим партнерам интересно. Там был, по-моему, супрессент с фаговидом. Не я, это доктор наш, один из докторов наших, мы ей это рекомендовали. Хорошо, а сколько, в течение какого времени она пропила? Месяц она пропила. Кстати, аэроионом она очень тоже заинтересовалась, потому что там тоже идет от туберкулезников, да. Ну, в общем, супрессент фаговид рулит. Супрессент, фаговид, АЦС богомольца. Да, вот так. То есть 3 продукта? Да, 3 продукта наших. И здорово. У нее свое же тоже есть это самое, они же их все время поддерживают. И вот наши вот эти 3 продукта, тоже вот она прям, отзыв у нее очень хороший, она должна сейчас прийти за новой порцией. Вот таким образом. Зула, спасибо вам огромное, что вы поделились своими наблюдениями и результатами. Благодарю вас.